Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Mitsubishi Colt 2003 года выпуска. Двигатель 1.5, вариатор, передний привод. Пробег на автомобиле 219 тысяч километров. Заменю на нем свечи зажигания. Открываю капот. Открыл капот. Так, надо нам снять вот этот компенсатор. Откручиваю воздуховод, откручиваю компенсатор, три болта, снимаю трубку вентиляции и откручу хомут сзади. Заднего болта нету. Резьба целая, не сорвана, просто болт не закрутили. Снимаю разъемы. Откручиваю 4 болта крепления катушек. Чтоб сюрприз никакой не прилетел. Снимаю катушки. Катушки сухие. Свечной ключ на 16. Перед этим продую.
Что-то как-то свечка не очень хорошо идет. Оставлю пока ее. Мне подсказывает, свечи здесь вообще давно не выкручивались. Больше стоят. Да, свечи стоят давно, но состояние их хорошее. А вот за эти две свечки у меня есть опасения. Маленько ВД-шки брызнул, буду расшатывать их. Просто прикипело. Так, это хорошо.
бывает вот так вот на ровном месте. Поспешишь, если сразу. Можно и резьбу порвать, и свечку оторвать. Все, расшевелил вроде бы. Да, пошла нормально выкрутиться. Вот так вот. Беру новые свечи, иридиевые, ИКХ-16, они идут ИКХ-16ТТ. Номер поденса 5343. Все-таки бошевские свеча, видать, обработка грубая, с чего она закисла. Вон денса вкрутилась легко и просто. Ладно, можно подумать, я этих две здесь смазал. Посмотрим последующие две. Вот легко, легко вкручивается. Так, ну эти-то я не мазал. Сейчас посмотрим их. Крутится мягко. Все-таки я подозреваю, что эти боши паленые и обработка на резьбе у них очень грубая. От этого их и подкусило. Я их сейчас подкручиваю, а дальше уже затяну динамо ключом на 25 ньютон-метров, 2,5 килограмма. Динамо выставил на 25 ньютон. Все, ставлю на место катушки.
наживляю болты. Подтягиваю, сильно тянуть не нужно. Вот этот хомут я его разверну. Разверну на эту сторону. Отсюда его откручивать и закручивать удобнее. Так, также сейчас болт подберу такой, чтобы третий поставить сюда. Одеваю разъем. Болт подобрал. Запускаю, пробую. Все, на этом замену свечей зажигания я закончил. Всего вам доброго.